Камин легко преображает интерьер любого помещения, и для этой цели как нельзя лучше подойдет линейный электрический камин Ignite XL от Dimplex. Главное достоинство электрического камина – это реалистичность дизайна. Камин должен не только внешне выглядеть как настоящий, он должен полностью воспроизводить эффект горения дров. Компания Dimplex гарантирует, что с новыми моделями Ignite XL вы бесконечно долго сможете наслаждаться видом настоящего камина и завораживающим эффектом пламени. Стекло камина обеспечивает безупречный панорамный вид пламени. Благодаря плоской конструкции камин полностью встраивается в стену. Вы можете устанавливать камин в любом удобном для вас месте, от подвального помещения и прихожей до спальни или офисного кабинета. Выбор зависит от вас. При монтаже не требуется установка газопровода, воздуховодов или дымохода. Просто подготовьте нишу или подставку для камина, подключите к нему электропитание и украсьте декоративной отделкой. И независимо от того, где вы планируете установить камин, Ignite XL – это самое простое и экономичное решение. Дровяные камины хороши преимущественно зимой, а благодаря системе Comfort Saver электрический камин Ignite XL будет дарить вам тепло и уют круглый год. Система Comfort Saver значительно экономит энергию, осуществляя бесшумный нагрев воздуха в больших помещениях, а это идеальное решение для зонального отопления и обогрева части жилого помещения. Переднее стекло камина не нагревается и остается безопасным. Вы можете быть уверены в защите ваших близких. Доступны модели шириной 128, 188, 255 см. Вы можете выбирать и изменять настройки Ignite XL в соответствии с вашим индивидуальным вкусом и требованиями. По желанию можно изменять интенсивность и мерцание пламени, выбрав какой-либо из 8 оттенков с помощью пульта дистанционного управления или встроенной панели управления. Dimplex поможет украсить и оживить помещение любого типа благодаря безграничным возможностям, которые дарит электрический камин.